Всем привет! В прошлом видео, когда я делала пышную елочку из двух елок из фикс прайза за 99 рублей, я говорила, что хочу сделать еловую ветку из таких же елочек для украшения полки, камина или тумбочки. И это, скажу я вам, оказалось очень увлекательным занятием и не таким сложным, как может показаться на первый взгляд. Для начала разбираем елку на ветки. Для этого мы снимаем нижнюю подставку и просто распускаем нитку. Самые длинные ветки показались не слишком длинными, и я разрезала их пополам. Так веточек стало гораздо больше. Далее берем толстую проволоку, ее можно купить в любом строительном магазине, и при помощи горячего клея приклеиваем все веточки. Будьте осторожны, клей очень горячий и может обжечь ваши пальцы. Но так как при склеивании наши веточки в любом случае приходится прижимать к проволочке, я взяла плотный целлофан. Так при прижимании он защищал мои пальцы от воздействия тепла. А когда клей остывает, пакет очень легко снимается. Но если вы боитесь работать с горячим клеем, то можете воспользоваться любым другим, например, клей-момент. Им вы приклеиваете первую веточку к проволочке и берете любую зеленую нитку и уже ей приматываете все веточки. Но в таком случае ствол нашей веточки не будет иметь ворсинок, так как он будет просто обтянут ниткой. А мне захотелось, чтобы был более натуральный вид, поэтому я воспользовалась горячим клеем. И еще в самом начале все наши веточки нужно поштучно разделить пополам, для того, чтобы в итоге наша ветка получилась симметричной. Когда наша зеленая основа готова, расправляем все веточки и приступаем к самому интересному – декору. Для этого я купила вот такие украшения с ягодками в фикс прайзе и веночек. В итоге я поняла, что веночка мне будет предостаточно, а украшения я использую в следующем DIY. Распускаем веночек на веточке. Для этого достаточно раскрутить проволочку. И вот сколько красоты из одного венка у нас получилось. А вот эти белые веточки показались мне слишком большими и густыми. Решила я эту проблему очень просто, разрезав их пополам. И еще совет. Не снимайте отдельную проволочку с каждого элемента. Она вам понадобится для того, чтобы прикрепить этот элемент к нашей ветке. И начинаем творить. Сперва мы намечаем места, где будут располагаться наши элементы. И уже потом крепим их. Сначала начинаем крепить те, которые на проволочках. Ну и потом уже беремся за клей-пистолет. И у нас все готово. Свою композицию я дополнила 3 красными шарами. Красота, не правда ли? А самое главное, что ветка получилась очень бюджетная. Она у меня вышла рублей на 200-250. От этого она становится еще прекраснее.